горюны – профессиональные нищие Российской империи. Российская империя с ее крепостным правом, низкими урожаями, промышленной отсталостью не давала сельскому населению хороших условий жизни. Скудность земель, находившихся в руках помещиков, оставляла даже освобожденному крестьянству самые непроизводительные участки. В итоге голод часто сопутствовал крестьянам ежегодно, отчего они выработали несколько способов борьбы. Можно было уйти в город, искать работу там, если разрешит барин, а потом, если есть средства, жить в ночлежке. Так называемый отхожий промысел кормил целые деревни, но рушил семьи, так как без мужей и отцов женщины и дети редко бывали счастливы. Наиболее радикальным методом было попрошайничество, оно оставалось выгодным даже при явных гонениях. В 1897 году американский журналист Джозайя Флинт несколько месяцев в обличье бродяги путешествовал по России. В своей книге «Хоба в России» он описывает мир горюнов, профессиональных нищих, отмечая их кастовую сплоченность и изощренность в добывании денег. Я бродяжничал 3 дня с московским студентом в Витебской губернии между городами Полоцк и Динабург, в скучной сельской местности, какие повсюду можно видеть на нашем Западе. Во время путешествия мы повстречали более 200 бродяг. Они передвигались партиями и семьями. Они вечно стремились разузнать, откуда я родом, и я всякий раз отвечал им правдиво. «Америка в какой губернии будет?» – обычно спрашивали они. Они постоянно предлагали мне разделить с ними их скудные припасы, и очень скоро мне стало понятно, что встречи с ними едва ли могут грозить опасностью. В России есть 2 рода бродяг. Их сословие можно разделить на бродяг законных и незаконных. Первые – это так называемые религиозные нищие, их защищает церковь и терпит полиция. Вторые – обычные бродяги. Именно в этих последних, с русской точки зрения, заключается все зло бродяжничества. Религиозные поберушки считаются неким привычным церковным классом, о них заботятся чуть ли не так же прилежно, как о священниках. Обычные бродяги, с другой стороны, видятся ненужной обузой, и со времен обращения России в христианство принимались законы и создавались учреждения, которые должны были их перевоспитать или искоренить. В одной только европейской России число бродяг превышает 900 тысяч, тогда как в Сибири их класс составляет еще большую долю населения. Бродяги называют себя национальным прозвищем горюны, то есть впавшие в горе. Если спросить бродяг, отчего они не работают, а подавляющее большинство вполне способно трудиться, они ответят самым несчастным голосом, когда-либо достигавшим людского слуха: «Хозяин, горюн я печальник». Их философия утверждает, что некоторые человеческие существа обречены жить в несчастьях и печали. К представителям данного сословия они и относят себя. На многих паспортах бродяг я видел различные пометки: как-то погорел, лишился всех родных, дома не имеет, скоро умрет, жалостен духом и так далее. Они дают чиновникам взятки, чтобы те нечто подобное написали, либо же сами поделывают такие записи. Внешний вид и одежда горюна до мельчайших деталей соответствуют той истории, что рассказывается в его бумагах. Никогда мне не приходилось видеть такие печальные лица, как у этих людей, когда они попрошайничают. Обладая довольно веселым и разбитным нравом, они принимают самый подавленный вид, и многие сохраняют этот облик даже в свои свободные часы. У горюна лохматая, грубо подстриженная по краям копна волос, с пробором посередине. Лицо его обычно покрывает густая борода, которая придает горюну сходство с дикарем из лесной глуши, что далеко не всегда верно отражает его характер. И в самом деле, мне не доводилось встречать американских нищих, сумевшего бы превзойти их в мимических трюках и умении притворяться, и если это умение требуется применить для удачного попрошайничества, они любого оставят позади. Одежду они носят всегда грубую и заплатанную. Обзаведясь по случаю приличным костюмом, тут же отдают его в заклад или продают.
Пальто заменяет обычная крестьянская рубаха или блуза, штаны заправляют в сапоги на крестьянский манер. У пояса висит чайник, через плечо переброшен узел со всеми их пожитками. Так они бродят по стране, год за годом, от деревни к деревне. Их легко можно узнать, потому что, встречая человека, у которого можно что-то выпросить, они снимают свои засаленные шапки, склоняют косматые головы и бормочут ради Христа. В деревенских местностях они селятся у крестьян, летом спят в стогах и шалашах, зимой в крестьянских избах. Хоть они и являются сущим бедствием, крестьяне неизменно их принимают, и в населенных областях бродяги редко умирают от холода или голода. В любой деревне, какую я проходил, я мог бы остаться надолго, и крестьяне даже защитили бы меня от полиции, находясь я под их покровительством. Крестьянская жизнь настолько тяжела, что милосердие к бродягам свойственно им от природы, к тому же все они убеждены, что подобные благодеяния готовят им место в раю, который рисуется в их воображении. И впрямь Горюн играет на этих чувствах, выпрашивая милостыню. Часто я слышал, как они говорили, прося подаяния: «Там тебе воздастся», и смиренные их друзья, казалось, счастливы были услышать это обещание. Среди горюнов преобладают мужчины, но ни в какой другой стране мне не приходилось видеть столько женщин и детей на дороге. Все они, мужчины, женщины и дети, составляют единую толпу, и не предпринимается особых усилий для того, чтобы сохранить в неприкосновенности хотя бы семьи. Бродяги рассказывали мне, что в крестьянских хижинах почти не знают различий между крестьянами и бродягами, и что в холодные ночи все они сбиваются в кучу на высоких печных кладках. В городах они проживают в домах для бедных и в ночлежках. Здесь целые проулки и дворы отданы горюнам, и в одном только доме Вяземского каждую ночь спят более 10 тысяч бродяг. Они могут возвращаться на свои нары в любой час дня и говорят о них как о своем домашнем очаге. Жизнь тут в целом такая же, как в любом другом ночлежном доме мира, но можно заметить и кое-какие своеобразные особенности. В каждой комнате есть атаман горюнов. Он располагает всеми правами и привилегиями. Любой бродяга, который отказывается ему повиноваться, считается доносчиком или соперником, в последнем случае приходится сражаться на кулаках, а иногда и с помощью ножей. Удачливый победитель занимает место атамана и сохраняет свое положение, покуда кто-либо другой его не свергнет. Если же горюна принимают за доносчика, все начинают его избегать, и мне рассказывали, что каждый год несколько подозреваемых в доносительстве бродяг расстаются с жизнью. Когда полиция собирается на облаву, атаман обычно узнает об этом заранее. Стоит полицейским появиться, как бродяги тушат все огни. Полиции мало кого удается схватить. Так, во время моего пребывания в Санкт-Петербурге ряд облав не принес никакого результата. Иногда они получают работу плакальщиками на похоронах, землекопами, грузчиками, но далеко не вся работа ими выполняется, только та, где заработок неофициальный, а работа не требует долгого времени. Когда монеты звенят в карманах и горюны возвращаются в ночлежку, там они проводят бурную ночь, распивая водку. Когда выпито все до капли, они без чувств валятся на нары. В такие минуты может показаться, что ночлежка превратилась в морг. Они лежат, точно мертвые, а вонь в комнате стоит такая, словно они и в самом деле разлагаются. В подобных обстоятельствах нетрудно заключить, что процент болезней и смертности среди них должен быть весьма высок, но дело обстоит совсем иначе. Я видел некоторых искалеченных и увечных нищих, но в остальном они показались мне вполне здоровым народом, и нигде больше я не встречал таких геркулесов. Многие из них, казалось, способны были поднять быка, а в одной из нескольких стычек, которые мне приходилось наблюдать, они награждали друг друга такими ударами, что сделали бы честь профессиональным боксерам. В ночлежках и крестьянских избах мужчины и женщины живут вперемешку, и их никак не разделяют. Они говорят, что женаты или семейны,
и атаман позволяет им держаться вместе. Их дети, а у каждой пары их полно, используются для попрошайничества. Это настоящая козырная карта русского бродяги. И если дети увечны или искалечены, тем лучше. Еда русских бродяг составляет простейшее из известных европейским скитальцам меню. В пути они довольствуются в основном черным хлебом и молоком, и даже в городах лишь добавляют к этому рациону картошку. О мясе почти ничего не знают. Им никогда не придет в голову потратиться на добрую отбивную. Они предпочитают покупать водку. У горюнов имеется еще одна любопытная черта, а именно клановость. Практически во всех губерниях бродяги строго организована. Каждая артель говорит на особенном жаргоне, и выучить его не менее трудно, чем собственно русский. Одним из кланов, которые пользуются особенно дурной славой в Москве, староверы. Родом они из окрестностей Богородска. Они смешиваются с обычным рабочим населением и на посторонний взгляд ничем не выделяются, однако промысел у них целиком и полностью криминальный. Они печатают фальшивые ассигнации, подделывают паспорта и свидетельства о крещении, попрошайничают, воруют, так что полиции приходится неустанно за ними присматривать. Для видимости они изготовляют разные побрякушки, цветные картинки и игрушки, но все это только предлог для того, чтобы получить разрешение стоять на тротуарах, изображая уличных торговцев и лоточников. В своих ночлежках есть несколько ночлежек, населенных только ими. Они живут под управлением начальника, которому обязаны подчиняться, а некоторая часть их дневного заработка откладывается в общую казну. Время от времени этот фонд делится поровну между всеми, но почти сразу же деньги возвращаются в казну как возобновленный пай. Говорят они на двух языках, на русском и на жаргоне, который у них играет роль чуть ли не родного языка. В Москве они обосновались давным-давно, и городской полиции никак не удается их изгнать. Чувалики, еще одна известная шайка, это в основном крестьяне, но они также происходят из Московской губернии и живут в окрестностях Верейска и Можайска. В Америке было бы чрезвычайно странно увидеть фермеров, которые отправляются попрошайничать и грабить, но в России так и происходит. В российской переписи они записаны крестьянами и в самом деле притворяются, что часть года работают, но от Москвы до Дона их знают как нищих. Они отправляются в путь дважды в год и предпочитают совершать набеги на Тамбовскую, Воронежскую и прочие губернии до самого Дона. В Белоруссии и прежде всего в Витебской губернии, которая лежит севернее, бродяги организуют сообщество поберушек. Они живут там в грязных маленьких хибарках и подземных пещерах. У этой общины имеется атаман и совместная казна. Утром они отправляются попрошайничать, а вечером возвращаются и устраивают дебоши, причем те, что оказались удачливей, приглашают на праздник своих дружков. Происходит тщательный раздел всей дневной добычи, и каждый получает свою долю за вычетом той части, что отдается в общую казну. В Казани, татарском городе на Волге, существует артель нищих, чья история восходит к временам взятия Казани Иваном IV. Они известны по всей России как сироты казанские, хоть они и мусульмане, но попрошайничают Христа ради. Они выпрашивают подаяние даже у других нищих, если только те не состоят в их организации, и любого, кто не принадлежит к числу сирот, считают своей добычей. Их можно сравнить лишь с бродягами, которые побираются в Самарской и Саратовской губерниях, а также с теми, что населяют 15 деревень в окрестностях Саранска и Инсарска в Пензенской губернии. Последние официально записаны крестьянами и разделены на организованные нищенские корпорации. Жнецы отправляются попрошайничать сразу после окончания жатвы. Все способные передвигаться, за исключением самых старых и молодых, уезжают в телегах на работу, как это у них называется. Те, у кого нет слепых или увечных детей, нанимают их в соседних деревнях. Традиции профессиональных нищих тесно переплетались с промыслами каторжан, корабейников и бурлаков.
Пишите, что думаете по этому поводу, ставьте лайк и подписывайтесь на канал.